Перевізники Луганщини заявляють про тотальну корупцію у сфері перевезення пасажирів та звинувачують у цьому заступника голови Луганської облдержадміністрації з питань промислової політики ЖКГ та роботі з правоохоронними органами Юрія Клименко. У станиці Луганській території від КПВВ до автовокзалу, що належить селищній раді, незаконно огородили парканом і працюють там тільки окремі перевізники, серед яких Мурадік Саян це комфорт авто та люксавто СДК, ДК, за кулісним господарем якого є Олег Голуб. Для інших встановили знаки, забороняючи проїзд на територію та побудували прохід від КПВВ до автостанції, таким чином, аби потенційні пасажири йшли прямо до так, би мовити, потрібних маршруток. Нас не бачать місцеві власті. Они нам полностью убрали стоянки, загнали в грязь вот, на зеленую зону, где находится памятник. Вот. Ну, называют нас, что мы э, бандиты, негодяи, запрещаем кому-то работать. У нас полностью ущемили права в правах перевозках. То есть мы не можем работать спокойно, нам не дают абсолютно. Со всех сторон идет ущемление. в частности, ну, как бы знаю фамилии этих людей, они приезжают, агитируют. Ну, если можете назовите фамилии, кто, кто приезжает, кто создает... Ну, конкретно на данный момент сейчас Саян и Вердян, это люди, те, которые мешают нам работать. С помощью очередной коррупционной схемы, которая реализовывается в данный момент, поставлена незаконная огорожа на станице Луганской, вокруг КПВВ, как бы с целью благоустройства КПВВ. Но огорожа ни с кем не согласована, нету на нее проекта. И люди просто в этой сетке... Давятся и прямой выход с этой сетки сделанный на автовокзал. То есть в этом усматривается лоббирование одного перевозчика и региональных автостанций. Кто пытается зайти на этот рынок? Компания «Люкс Авто СДК и региональные автостанции Луганской области. Зі всіма своїми претензіями перевізники пішли до Юрія Клименко, що на їх думку отримує гроші з даної корупційної схеми. Які до мене особисто брати не за одного себе пройшов, Я пройшов від імені Юрій Юрій. По поводу всіх корупційних корупціону пані, котрою ви станиці. Я є жителем станиці Луганського. Скільки дуже нам, добре? Скільки можна обіцяти і нічого не робити? Сколько рейку, ви будете бездіватися на ставати схеми міста робочих як сприяє перевезенню громадян захоплення? Ділянки земельної і огорожі біля автовокзалу. Автовокзалу приналежить там декілька метрів. Загальна земля є місцевого самоврядування та частного самоврядування. Понятно, що в області нічого не працює, работає. Нечего стрічка крім як а тут живий день. Все это ми прекрасно розуміємо, і розуміємо. У вас є конкретні приклади? Ми здесь підписали звернення на адміністрацію президента. с требованием вашей отставки, вы говорите, звенувачения порожние, какие-то Ну, как пример могу привести Шакуна, вашего педлеглого, который в Новотошковке грабил, я так думаю, совместно с вами международные фонды, бюджет, 15 уголовных дел. Это не то, что я там придумывал или кто-то, хлопцы. Мы поднимали этот вопрос на разных радах, в том числе при обу администрации, комиссию с администрацией президента создавали здесь. А где сейчас Шакун? Напомните. Знаете такого? А где он сейчас работает? Мы пришли сюда, вы решили это питание Підприємці нарікають, що серед учасників незаконного збагачення перевізники Саян та голуб, сам Клименко, деякі його підлеглі, а також силові структури, що закривають очі на неналежність транспортних засобів на маршрутах, наприклад, переобладнаний транспорт, тобто прикривають тих, так би мовити, своїх перевізників. Місце не може бути там, а ти мені тут не має права там знаходиться. Давайте в місті з обращенням поліцейському ручу. Вы гонят гонят отсюда, да а, его, а его машина стоит. Почему? Тупые народ Украины. Он, стал, он даже на, на проезжую, Вы понимаете, что он на пешеходную, на пешеходную часть заехал. Меня убирают, А его, а его оставляют. Почему? У него машина незаконная. Помянут, Ты что, расстало, место, надо, прав, потому прав, что на новостриместно это будет не люди, на пихают. Ну как так? Я вы что стоят значит на права там стоят. Я видео покажу в социальных сетях, посмотришь на свою Пускай они становятся на свою землю, которая нету, которая забита лайками чебуречными. Вот пускай они становятся, а что они становятся на той территории, куда нас тоже не пускают? Почему там стоят машины восьмиместные? Как они могут договор составить? Вы же разбираетесь, я так понял, перевоз Сейчас, когда землёй Саяны и торгуют коммунальной землей, мы на нараде... Я договор этот Павлюченко отдаю правоохранительным органам, они стоят улыбаются, и все, никто ничего не делает. Вместо того, чтобы какие-то деньги брать за заезд там, по 20-30 гривен, что там ссылочная рада это местная установит. И деньги пришли в этот бюджет, в эту станицу разбитую, которую вы все грабите, не, как не дограбите. Иностранцы уже вам деньги дают. И кто только не дает. Уникальный шанс хоть какую-то инфраструктуру сделать, какие-то места рабочие создать. Как такие руководители могут, как вы, руководить областью? При двойных за заметить. Вы здесь стрижете, кто-то на передовой за вас погибает, а вы тут стрижете. Ну на вещи вы это говорите. Ну кто а что мне говорить, Юрий Юрьевич? Что мне говорить, если я пятый год вижу одно и то же здесь, в области в Луганской. Я смотрю наши области, то ли созданы для отмывания денег Луганская и Донецкая, и поставлены вы сюда для этого здесь. Э, ну смотрите, вы же у нас в области работаете заступником, да, по взаимодействии с силовыми структурами. Уже не один год работаете. Так. Ну вот оценку вашей работе мы как бы подписали. Оценка моя работы? На жодного террористичного акта не скоена. Жодных массовых акций. Загибель, тотальная коррупция не в области. Просто тотальная. А вы были там на переходе? На вы были на переходе, скажите мне. Раз, вы были в эпицентре на переходе, Нет. когда люди там гибнут в очереди, в давке, вашего забора. Вы были там? Три этих, постойте с нами в грязи, помойте. Нам встать негде. Я не могу мать свою вывести и посад... и, и вы... меня Я включаю аварийку, а мне подходит, уже протокол выписывают. Мне не иди машину поставить. КПВВ. Единственный переход у нас в области. Ну там это же все рукотворно делается. Пограничники да, зевают, кофе пьют, старики умирают. Мы можем с этим что-то сделать? Вы? Что вы пропонуете? Еще ну, раз Что да. Мы сбережем до 40 рабочих мест. До 40. Было 12, они не стало 40. Они не они работают не просто. Работают. Они пьют кофе и зевают. Поэтому люди там да, и умирают. Умирают старики. И Это издевательство Но Если бы полиция действительно начала бороться с нарушениями, вот, например, когда люди ездят с категории Б на том транспорте, когда транспорт не соответствует. Техсостояние смотрели? Да. Так, да, так называемое Когда это автомобиль, ли а у него 22 места. Вот это да. И почему они ездят? И ездят через блокпосты и их пропускают. И плюс ко всему предвзятые отношения блокпостов. Когда тетушки в прошлом году с вашего тоже молчаливого согласия приехали, подбили там предпринимателя и уехали также ж на двух автобусах, это что, иголка два автобуса прошло с тетушками через все блокпосты? И это дело все с оружием. С оружием. На меня лично. Убивали оружием. человека. Его за ноги хотели в автобус затянуть Кобзаря предпринимателя со столицы Луганской. Это что, все случайность или что, Юрий Юрьевич? Перевізників Саяна та Голуба взагалі важко назвати чистими перед законом. Саяна наразі звинувачують у наданні неправомірної вигоди, а голуба в отриманні хабаря. Судові процеси тривають. Тож і ці факти, озвучені членами асоціації перевізників, правоохоронні органи мали б взяти до уваги. Та як кажуть, риба завжди гниє з голови. Припинити корупцію на дорогах Луганщини можна буде тільки за умови звільнення з посад всіх причетних до справи чиновників Луганської облдержадміністрації.